Вжух, превращаем куколку в Грута. Кто будет пирожное? Это того стоило. Формируем голову Грута. Окрашиваем в оттенки древесины. Взгляд. Распахнули реснички. Заправим термоклей. Вау, точно кора. Тельце приобрело текстуру. Смешиваем разные цвета. Окрашиваем туловище. Неужели она может управлять растениями? Подправим укладку. Леди Грут очаровательна. Ох, мне одной так одиноко. Как хочется познакомиться с новыми деревьями. Или завести друга цветка. Кактусы нуждаются в поливе. Мисс, спасибо, что освежили в жаркий день. Простите, леди Грут, я вас не узнала. Сейчас все исправлю. Ну что вы, мне даже понравилось. Здесь столько удивительных цветов. Старую куколку заливаем термоклеем. Оставляем подсохнуть. Лепим новую голову. Наносим текстуру древесины. Из тонкой проволоки получились веточки. Добавим оттенков. Поколдуем. Кое-где пророс мох. Я есть Грут. Hello. Не может быть. Вы такой же, как я. You're so beautiful. Птички решили свить гнездо на голове возлюбленной. Кыш-кыш! Ты прекрасна! Это так мило! Thank you. Они катались по улицам, смотрели премьеры в кинотеатре, кружили в танцы. Сложилась идеальная пара. В лаборатории создается волшебный эликсир. Заливаем снадобье, пыльца феи, полный флакончик загадочного удобрения. Ходят слухи, что оно обладает волшебным действием. Что может быть романтичнее пикника в лесу? Ах, милый, ты все продумал. Хочешь узнать, что в корзинке? Удалось раздобыть бутылочку волшебного эликсира. О, чувствую странные изменения. Ой, сколько зелени! Погоди! Зеркальный картон пригодится. Перед нами будущие ножницы. Не хватает мягких ручек. Соединим полубусинками. Садовые ножницы легко справятся с нежелательными побегами. Мистер садовник, помогите нам! Прошу! Не волнуйтесь, я профи. Okay. Вам определенно нужна новая стрижка. Присаживайтесь. Let's go. Ну, как вам стрижка? Не мой стиль, простите. А так? Слишком солидно. Безупречно. Thank you. Обрезаем пластиковую бутылочку. Окрашиваем горшочек. Наполняем гофрированной бумагой. Скручиваем проволоку в каркас туловища. Лепим голову малыша. Поливаем каркас термоклеем. Нежный румянец. Цветочек пророс в горшке.
что за чудесное создание. Дорогой, у меня хорошая новость. Оу, я заинтригован. Семя, посадим его вместе. О, какой счастливый день! Первый росток. Папа с мамой возились по хозяйству. Я есть груд. У нас вырос цветочек. Мы есть груд. Старую куколку Лол превращаем в Грута. Наносим текстуру дерева. На макушке пробивается зелень. Какие нежные розы! Они идут к Груту. Изабелла пришла к своему саду. Она бережно ухаживает за всеми растениями. Пора полить мои цветочки. Вот так, пейте на здоровье. Грут незаметно наблюдает за ее работой. Ой, кто здесь? Показалось. Простите, я не хотел вас испугать. Ох, ты такой милый. Я есть Грут. Щу. Девушка подружилась со странным существом. Старую куколку превращаем в енота. Лепим объемную мордочку. Из фетра получится мягкая шерсть. Окрасим голову и туловище. Ракета одет в синий костюмчик с наколенниками. За спиной пушистый хвостик. С енотом никогда не соскучишься. Алло-алло. Hello. Эй, а вот и я. Принес букетик для леди Грут. Цветы дереву. Упс. Забудем об этом. Друзья мило поболтали о былых временах. Ракета, присмотришь за малышом? Без проблем, ни о чем не волнуйтесь. Thanks. Ты нас так выручил, пока. Вижу, ты спокойный ребенок древня. Посиди в манеже, а дядя Ракета немного отдохнет. Я есть Грут. Малыш Грут, ты где? Ау, играем в прятки. Да где же он? Малютка сам вернулся в манежик. Больше не спущу с тебя глаз. Енотик исправился. Теперь читает крошки сказки, играет с малышом. Ракета — супер-няня. Сошьем грутенку пижаму. Сшиваем кофточку с капюшоном. На капюшоне торчат пара ушек. Ракета, смотри! Выглядишь круто! Только очков не хватает. Вот другое дело. Ей! Дядя Ракета, давай со мной! Yeah, okay. Возьмем цветочные горшочки. Обрезаем часть. Подготовим сиденье из пенополистирола. Спинки украшены сизалем. Креслом не хватает ножек. Нанизываем деревянные бусинки на шпажки. Пара кресел горшочков придутся по вкусу семье Грут. Долгожданный уикенд. Енот занят грилем, а отец сидит с малышом. Грут, у меня есть сюрприз.
У нас будет еще один древесный ребенок. Ты делаешь меня самым счастливым на свете. У меня растет Грут. Мы есть Грут. Нужно отметить это событие бутылочкой удобрения. Енот любезно поднес бокалы. Thanks. Семейство Грутов наслаждается выходными, ведь впереди у них долгая и счастливая жизнь.